Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. В Туркменистане 15 ноября 2025 года в возрасте 84 лет скончался Онджик Мусаев. Бывший первый секретарь Политсовета Демократической партии Туркменистана и один из создателей культа личности Туркменбаши. О кончине Мусаева Туркмен Ньюс стало известно только сейчас. До сих пор ни одно государственное издание не сообщило о смерти некогда видного туркменского аппаратчика. Вспомним, чем запомнился Онджик Мусаев туркменистанцам и всем, кто когда-либо с ним пересекался. На посвященной Мусаеву странице Википедии он назван туркменским государственным, партийным и научным деятелем, имеющим звание доктора философских наук, академика. Мусаев, выходец из Газанджикского этрапа Балканского вилаята, получил высшее образование, в 1998 году стал академиком Академии наук Туркменистана. Все его должности, от первого секретаря Политсовета Демпартии Туркменистана, первого заместителя председателя Национального совета общенационального движения Галкыныш до зампредседателя Халк Маслахаты в 2007-2008 годах, были лишь формально выборными, а некоторые он просто совмещал. Но чем действительно прославился в народе Онджик Мусаев, так это своим подхалимством, угодничеством, чинопочитанием властей придержащих. В проявлении этих качеств он порой доходил до абсурда. Мусаева считают первопроходцем в многолетнем создании культа личности сначала Сапармурата Ниязова, назвавшего себя Туркменбаши, а затем пришедшего ему на смену Гурбангулы Бердымухамедова, удостоенного титула Аркадак. Телеэкраны не только Туркменистана, но и многих стран мира обошли кадры того, как Мусаев в коленопреклонении лобызает руку Ниязова. В декабре 2002 года, после так называемого покушения на Ниязова, Мусаев, выступая на заседании Народного совета, разразился самыми отвратительными эпитетами в адрес объявленных исполнителями и уже арестованных Бориса Шахмурадова, Иклыма, Иклымова и других. Цитата: «Вечно великий вождь, вечно великий Сапармурат Туркменбаши, вы отменили в Туркменистане смертную казнь, это правильно. Безбожник, убийца Шахмурадов и его мерзкие пособники, пытаясь лишить жизни посланника Аллаха на туркменской земле, национального пророка туркмен Сапармурата Туркменбаши, совершили не просто преступление, это значительно больше. Это нечто другое, это выходит за рамки обычного терроризма. Иногда то в одном уголке мира, то в другом некоторые псевдодемократы пытаются нас учить демократии, это ненужное нам знание. Уж где-где, а уж в Туркменистане разбираются в демократии. Нечестивых изменников Родины, безбожных врагов народа надо раздавить, уничтожить. Если мы их не уничтожим, то они, не задумываясь, уничтожат нас». Конец цитаты. Когда после смерти Ниязова к власти приходил Гурбангулы Бердымухамедов, ставший исполняющим обязанности президента, то легитимизировать его официальное назначение на этот пост предложил не кто-нибудь, а Онджик Мусаев. Он вдруг вспомнил, что Туркменбаши 2-3 раза предлагал внести изменения в Конституцию, чтобы в случае непредвиденных обстоятельств вице-премьер мог исполнять обязанности президента. По действовавшей Конституции преемником президента мог стать только спикер парламента, но не вице-премьер, которым в тот момент был Бердымухамедов. Однако предложение Мусаева изменить основной закон в угоду будущему Аркадагу было немедленно подхвачено делегатами, и они исполнили таки посмертную волю Туркменбаши, внеся в него нужные правки. Превратив лесть в государственную идеологию, Мусаев немало способствовал дальнейшему приходу во властные структуры людей, ставивших подхалимство намного выше порядочности и знания своего дела. Первый глава МИД независимого Туркменистана Авды Кулиев, ушедший в 1992 году в отставку из-за несогласия с политикой Ниязова, а впоследствии к нему в оппозицию, в своей работе под названием «Туркменская элита. Взгляд изнутри» приводит эпизод, наглядно иллюстрирующий феноменальное угодничество Онджика Мусаева. Во время прогулки на лодке по Каспийскому морю Мусаев заискивающе крутился вокруг Ниязова, чем досаждал тому. Тогда Ниязов дал ему пинка под зад. Цитата: «Мусаев нисколько не смутился, не обиделся, а, повернувшись, подобострастно сказал:
Простите, мой дорогой президент, за то, что я неосторожным движением своего зада задел вашу ногу. Конец цитаты. После кончины Ниязова Мусаев предложил называть пришедшего ему на смену Бердымухамедова вождем, великим и сердаром. «Пора тебе стать отцом нации», обратился он к Бердымухамедову. Онджик Мусаев не был переизбран ни на одну из должностей и тихо ушел в небытие. 18 июня 2008 года тогдашний председатель Меджлиса Акджанур Бердыева удовлетворила заявление депутата Мусаева о досрочном сложении им полномочий по собственному желанию. Как проходила его жизнь с тех пор и до самой смерти, неизвестно. У вас есть что рассказать? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем полную анонимность. А если вам нравится наша работа, поддержите нас, становитесь нашим спонсором.